на той стороне вычегда, да? Мы, значит, приходим на вычегду, а в 6 часов фонари выключили. Темно, лучше накачали, да? Гребем, я знаю, что 250 грибов, и я на той стороне вычегда. Надо сказать, я довольно много слышал восторженных рассказов о рыбном богатстве реки Уфтюга, что в Красноборском районе нашей родной Архангельской области. Однако порыбачить там мне все как-то не удавалось, но на прошедших накануне соревнованиях по спиннинговой ловле мы все же наконец договорились двинуться нашей рыболовной компанией в эти места. Нашим проводником в этой экспедиции стал Сергей Валентинович, известный под ником Доктор, для которого низовья Уфтюги являлись излюбленным и хорошо изученным местом рыбалки. И вот, в назначенный час мы отправились на 2 машинах в село Красноборск, где пересели на паром до Дябрина и уже оттуда рейсовым автобусом добрались до точки высадки. Какие реквизиты, может, скажете? Куда едем? Ага, сегодня по Уфтюге поехали плавать. И вот мы прибыли в деревню Березанавлок, откуда и был дан старт нашей рыбалки. Нам предстояло в течение 2 дней спуститься по реке Уфтюга до ее устья, а затем по полою и многочисленным протокам выйти на реку Северная Двина, на другом берегу которой, в деревне Телегово, и заканчивался наш нынешний маршрут. Ничего, так частенько погромыхивает. Ты как на вилле нас накроет сейчас тогда. Мы тогда хоть палатку успели воткнуть. У тебя с собой есть палатка одна? Ты что, быстро? Переждать. Плавненько, ни рывками, ничего. Я фрикцион ослабил. Фрикцион то самое не рвет ничего, он так спокойненько, плавненько так это. Без всяких там этих. Ну сейчас тоже кто-то взял, но В первые же часы рыбалки каждый из нас отметился поимками разных видов рыбы. Алексей взял довольно неплохого езенка, я несколько окуней, а Юра с Пашей несколько окуней и щучек. То, что наловил Сергей Валентинович, мы смогли увидеть лишь на вечерней стоянке, так как он ушел далеко вперед от нас. День подходил к концу. Солнце медленно опускалось за верхушки деревьев, и вместе с ним спускались сумерки. Пришла пора причаливать на ночлег и подводить итоги первого дня. Юрка, скажешь про нашу рыбалку. А что тут говорить-то? Смотри, он Валентинович нахрендякал. Да. Вот, а что? Что тут? Места интересные.
Вот. Что, сегодня я плыл, пробовал различные виды приманок. И, как ни странно, поймал даже на большой джиг окуня. Вот ты там только проехал. У Павлухи щука взяла. В садке он плавает. А у меня окунь в ямке обстучал дно. Интересно. Остаток живописного вечера прошел в приятной компании за ухой из свежевыловленной рыбы и рыбацкими байками. Как раз где Уфтигу переезжаем, за Песчаницей, через 46 ехать. И у нас мужичок убежал в лес за белыми, а мы места не знаем. Рядышком ходили, нету его, Миша Дементьев зовут. Миша, Миша, мы как запорожец спрятались, с полчаса сидели, выходим, вокруг запорожца белых грибов оказывается море. Часа сна пролетели в одно мгновение. Утро было волшебным, по-августовски туманным, но совсем не хмурым. Чувствовалось, что пробежался замечательный день. Отправиться нужно было еще до восхода солнца, поэтому, быстро позавтракав и свернув в лагерь, мы вернулись в свое судно и по очереди отправились в путь. Второй день оказался не менее уловистым, чем первый. Несмотря на то, что мне так и не удалось, в отличие от всех остальных, поймать ни одного езя, однако помимо окуней и щурят я взял вполне приличную щуку и головля. Остальные отловились вообще замечательно. В середине дня рыбалка была закончена, и нам предстоял тяжелый переход на веслах, а местами и пешком волоча лодки с устья Уфтиги до Северной Двины. Вот так и состоялось мое первое знакомство с рекой Уфтига. Первые впечатления оказались вполне положительными. Хоть мы и были в низовьях, а самыми рыбными местами этой реки считаются верховье и среднее течение, можно смело сказать, что рыбалка удалась. Семейный нюх на езей. Это точно.